Великий суспільний резонанс в місті Одеса викликало відео, яке було опубліковано в соціальних мережах з зображенням двох невстановлених злочинців, які сколі розбійний напад на іноземця. У ході проведення оперативно розшукових заходів співробітниками кримінальної поліції Портофранківського відділення було затримано двох осіб. Які виявилися мешканцями міста Одеса. На теперішній час розпочато кримінальне провадження за статтею 187 частини 3 Кримінального кодексу України, Затриманий в порядку статті 208 кримінально процесуального кодексу. проводиться додаткові слідчі дії. В результаті даного преступления у иностранного гражданина были похищены денежные средства, а также личные его мобильные телефоны и техника. Данное преступление находилось на особом контроле. руководство ГУНП, а также э, руководство Приморского отдела полиции. Мы встретили его на улице, проследили, за ним, зашли за ним в гостиницу и напали на него. И отобрали у него имущество его и ушли. У моего друга был пистолет, пистолет наставили на э, него. Забрали телефоны, деньги, ноутбуки и ушли за гостиницу. А что вы забрали? Что именно? Мы забрали четыре телефона, два ноутбука и и по 380 евро поделили там. 700 и чем-то евро забрали. Ну, мы следили с знакомым пацаном на деребаске иностранца. Ну, заходил по магазинам скупляться там девочки сапожки или что. Потом они дальше, дальше пошли, разошлись с девочкой. Но мы за ними пошли, за это иностранцы. Он в гостиницу пошел себе. Зашел лифт, а мы за ним зашли в лифт. Поднялись наверх, 16 этаж. Он заходил домой, но я зашел за ним. И знакомый мой толкнул сзади, закинул нас всех двоих в комнату. Ну и там начал он бороться со мной, но мы его не били ничего. Он начал все сам показаться, там отдаст деньги, там, что там, у него техника. Ну, мы его завязали там. Ну вот так, слегка, что надо, отвязался потом. Там